не чистила зубы, не мыла лицо, ничего не делала, не расчесывалась, не одевалась. И сегодня мы будем делать писькню. Да, ладно, шучу. Сегодня мы на танцах нам будут красить лицо, поэтому мне надо его помыть. Вот тут прыщи тупые. Вот тут тоже. Вот, волосы. Ну, в общем, все, пошлите покакаем, что ли. Время 2:59, а точнее почти 3. Почти 3, ребят. Сначала мой лицо. Тут муха летает. Все, мы помыли. Я чувствую, когда проснулась 3 часа назад, а может только сейчас. Оставь меня. В принципе, еще раз надо почистить. Только уже без пасты. У меня, короче, не хватило памяти. Сейчас зашла в Телеграм, очистила. Где? Девочка. Еще назвать. Вот. Чистая кожа, актив и щетка. Сокращает прыщи и следы от них. Сокращает избыток кожного жира. То есть сейчас смотрю на нос. Он какой-то там жирный прям. А вот если вот этим помыть, уже гладкий будет. Еще прыщи не будут чувствоваться. Да. Для начала мы должны помыть лицо. Все. И наносим. Теперь берем вот кружочек. А теперь лосьон салициловый от прыщей. Лосьон салициловый от прыщей. Антибактериальный. Теперь я расчешу волосы. В общем, я удалила капкут, а сейчас обратно скачиваю. А вот если я удалил капкут, то, значит, то видео, где я ехала за собакой, не выйдет. Как красиво ты расчесала. Потому что у тебя жирные, они ненормальные. Она на гномикова. Покажу. Гномикова. Жинбетик. Смотри на меня. А, что я... Вот я смотрю. Смотри! Дура! Дай посмотрю, что там происходит у тебя. Дай посмотрю, покажу, как зайдет у тебя. Вот, тихо. Давайте посмотрим, что... Сейчас же убью тебя. Все, ты наступай. Убью тебя сейчас. Убивай. Убивай, давай, убей. Попробуй только. Убей. Я на тебя собаку натравлю. Я травлю. Дура тупая. Я еще не наорала, а ты вообще спускаешь. Скурила меня, ставила пепел. Я верил тебе, а себе я не верил. Наверное, это мой рай, но скорее мой ад. Чтобы ветром стать, я научусь летать.
Ребята, я думаю, в прошлый раз у нас ничего не получилось, поэтому заново. Котенок, отойдем, ладно, ты не котенок. Собака. Ой, тихо. Зачем писать, какой группе? У нас одна же... Ладно, все. Раз, два, три! 50 на 50 там. Вот, все. Садись на мою косичку. Да, вот. В общем, все, ребят. Челики. Всем пока. Да, мы пошли.